Новогодние стихи. Зимняя сказка. Тихо-тихо сказку напевая, проплывает в сумерках зима, теплым одеялом укрывая землю и деревья и дома. Над полями легкий снег кружится, словно звезды падают с небес. Опустив мохнатые ресницы, дремлет в тишине дремучий лес. Спят на елках золотые совы в сказочном сиянии луны. На опушке леса спят сугробы, как большие белые слоны. Все меняет форму и окраску, гасят окна сонные дома. И зима, рассказывая сказку, засыпает медленно сама. Мельница. Снег падает и стелется, как белая мука, как будто мелет мельница на небе облака. А на хрустальном облаке с сосулькой в руке колдует мельник-старичок в крахмальном колпаке. «Мелю, мелю!» – бормочет он волшебную муку. «Я из сугробов пончиков и плюшек напеку. Лишь солнце выйдет на небо, на нем, как на печи, поджарятся румяные большие калачи». Колдует мельник старенький, не ведая того, растают булки, пряники и калачи его. Придет пора весенняя, и зажурчит вода, и мельница волшебная исчезнет без следа. Почта Деда Мороза. За синим-синим лесом, за дальней-дальней чащей, в краю огромных елей и сказочных берез, висит почтовый ящик, от инея блестящий, написано на ящике «Дед Мороз». У Дедушки Мороза немало дел серьезных. Он чудеса готовит, которых мы так ждем. Пока мы в сказку верим, в его волшебный терем летит письмо на север с почтовым снегирем. Писем целые мешки носят под березу на деревню дедушки. Дедушке Морозу, как северные птицы, летят все время письма от маленьких и взрослых со всех концов земли. Расскажут письма эти, о чем мечтают дети, и как весну и лето мы с вами провели. За синим-синим лесом, за дальней-дальней чащей у Дедушки Мороза в окне не гаснет свет от всех детей на свете. Он письма получает и будет счастлив получить от вас привет. Календарь. Мы открываем календарь. В нем первый белый лист, январь. Второй февраль бушует вьюга. Еще вовсю метет метель. И вдруг, как будто птицы с юга, спешит к нам март, за ним апрель. Порхает бабочкою май. Весна прошла, пойди поймай. Июнь, июль и август – это листы волшебной книги лета. А следом, словно листопад, сентябрь, октябрь, ноябрь летят. Осыпалась дождями осень, и в темном небе декабря снежинок легкий вальс уносит последний лист календаря. Кружит веселый хоровод, вот еще промчался год. Дело было в январе. Дело было в январе. Стояла елка на горе, и возле этой елки бродили злые волки. Вот как-то раз ночной порой, когда в лесу так тихо, встречают волка под горой зайчата и зайчиха. Кому охота в Новый год попасться в лапы волку? Зайчата бросились вперед и прыгнули на елку. Они прижали ушки, повисли, как игрушки. 10 маленьких зайчат висят на елке и молчат. Обманули волка. Дело было в январе. Подумал он, что на горе украшенная елка. Новый год. Скоро-скоро Новый год. Он торопится, идет. Постучится в двери к нам. Дети, здравствуйте, я к вам.
Праздник мы встречаем, елку наряжаем, вешаем игрушки, шарики, хлопушки. Скоро Дед Мороз придет, нам подарки принесет, яблоки, конфеты. Дед Мороз, ну где ты? Дед Мороз. Он к бровям моим прирос, он залез мне в валенки. Говорят, он Дед Мороз, а шалит как маленький. Он испортил кран с водой в нашем умывальнике. Говорят, он с бородой, а шалит как маленький. Он рисует на стекле пальмы, звезды, ялики. Говорят, ему 100 лет, а шалит как маленький. Новый год. Ты ждешь, когда же он придет? Проснешься на заре. Все как всегда, а Новый год давно уж на дворе. Все так же с елкиных ветвей стекает мишура, и красный мяч блестит под ней, подаренный вчера. И за ночь выпавший снежок еще так ровно бел, и прошлогодний пирожок еще не зачерствел. Новость. Все сегодня новое. Лавочка садовая, новый двор, новый кот, новый дворник у ворот. Белый мох на елочке, новенький, с иголочки. Сел снегирь на сучок, но совсем новичок. А разве не новинка? Через двор тропинка? Побегу по ней к воротам, людям новость подарю. С Новым годом, с Новым годом, с новым счастьем, говорю.